темному туннелю, а навстречу светит яркий свет. Я иду и сам тому не верю, что меня на свете больше нет. Помню, с мамой проходили мимо Куликово поле пересечь. Помню дядю, что кричали сени, начали палатки сразу жечь. Помню, с мамой мы бежали с поля, чтоб спастись от пуль и от камней. В огромном сером страшном доме мы укрылись от плохих людей. Помню, как не мог дышать от дыма. Помню, ногу перебил топор. Помню, кто-то с флагом Украины прямо в маму выстрелил в упор. А теперь не чувствую я боли. Только все же не могу понять. Те, кто заперли нас в этом доме, для чего пришли нас убивать? Мы же каждый родились в Одессе. Все на этих улицах росли. Почему же с моей мамой вместе мы для вас вдруг стали как враги? Я иду по темному туннелю, и навстречу ярко светит свет. И я иду и сам к нему верю, что Одесса мамы больше нет.